Артем ПДВ, что это такое, и как нараховывается, НДС э, является непрямым налогом, составляет э, 20% так. от э, стоимости продукции, которую мы так или иначе продаем либо же покупаем. Угу. На примере, мы захотели купить например килограмм яблок. Килограмм яблок э, стоит э, 12 гривен. Да? В этих 12 гривнах. 20% это будет НДС, да, uh -huh. то есть 2 гривны у нас НДС. Uh -huh. Если мы хотим продать этот килограмм яблок и хотим заработать, например, с какой-то маржой, так. то мы, например, ставим цену 18 гривен. Uh -huh. 18 гривен, 3 гривны из 18 это будет НДС. То есть уже идет 20% от суммы Да. Ага, okay. Да, Если мы хотим продать продукцию, так. А, мы хотим ее продать с определенной маржой, а, куда мы хотим заложить НДС. Да, Соответственно, у нас от, из 18 гривен выходит 3 гривны НДС. Uh -huh. так? А, так. Соответственно, разницу между входящим НДС, 2 гривны, и 3 гривны проданного НДС мы должны заплатить в бюджет. Страны. То есть, а -а -а, у нас есть входящий НДС при покупке, так, да? uh, который мы себе ставим на налоговый кредит. Мы заплатили деньги, Aha. и в этих деньгах есть uh, то есть мы его получаем там на специальный НДС-счет, и есть uh, НДС, uh, который мы получаем в результате продажи какой-либо продукции. Так. Разница между исходящим и входящим НДС, если она в большую сторону, она, если она в большую сторону, она должна платиться в госбюджет, uh -huh. если она в меньшую сторону, мы можем подать в госбюджет на возмещение НДС. Uh -huh. Для того, чтобы возместить НДС, uh -huh. необходимо э, пройти, первое написать заявление, включить в налоговую декларацию э, тот пункт о том, что мы хотим возместить НДС и в какой сумме. Uh -huh. Затем пройти камеральную проверку, которая осуществляется на протяжении 30 дней. Если у налоговой не возникнет вопросов, то с казначейства на наш счет отправят деньги. Если э, у налоговой возникают вопросы в рамках возмещения НДС, налоговая берет еще около 30 дней для проведения проверки налоговой, э, уточняющей, в рамках которой она запросит еще некоторые документы. То есть для того, чтобы нам возместить НДС, uh -huh. нам необходимо в декларации подать на возмещение сумму, и нужно пройти ряд проверок. Эта процедура займет до 60 дней плюс-минус, uh -huh. да, для того, чтобы возместить НДС. Uh -huh. Кто чаще всего возмещает НДС? Ну, как правило, НДС возмещают в первую очередь те компании, которые находятся на общей системе налогообложения, те компании, которые являются плательщиками НДС. Часто это компании-экспортеры, которые достаточно много экспортируют продукции за рубеж uh -huh. э, по нулевой ставке НДС. Потому что, когда ты экспортируешь, у тебя идет НДС компенсации, потому что ты не можешь заплатить не резиденту НДС. Ну, есть отдельные случаи, в рамках которых, по типам деятельности ты можешь, у тебя изымается НДС при экспортных операциях, например, предоставление услуг. Так. Да? Например, там, консалтинг. НДС да? мы платим. В рамках экспорта у нас накапливается НДС, который мы предполагаем возместить. Если у нас есть э, все-таки НДС к возмещению, опять же таки, НДС к возмещению возникает в тех случаях, когда мы больше покупаем, нежели продаем. Например, у меня есть компания. Я купил себе на баланс там, за миллион долларов, например, подвижной состав, вагоны. Так, окей. Вот, из, этой, из этой суммы у меня образовался НДС. При этом э, я продал услуг от сдачи в аренду, например, этих вагонов на гораздо меньшую сумму. Так. Соответственно, так как я продал меньше, чем купил, то есть НДС от продажи продукции у меня меньше, чем от покупки. Так. Соответственно, я могу заявить бюджет на возмещение э, разницы между этим НДСом. назад. налоговая не особо хорошо реагирует, когда компания хотела бы возместить э, деньги государственного бюджета. Поэтому бывали случаи, когда подача компании документов на возмещение НДС провоцировала налоговую проверку, в рамках которой э, выдавал, налоговыми органами выдавался акт на доначисление до, к уплате дополнительных налогов. То есть это можно ну, это, нужно делать, это нужно делать, это нужно делать, но камень, нужно понимать, если еще ты работаешь убить. в сером рынке, если ты, например, серая компания, да. а, к сожалению, украинская экономика, давайте говорить объективно, это такой ящик Пандоры, часто бывает, то да. нужно просто сбалансировать, а каким риском ты приводишь свою компанию при подаче документов на возвещение. Нужно да. понимать, что этим самым ты можешь спровоцировать э, приход налоговый к себе в компанию и получить какие-то дополнительные доначисления налоговые в рамках совершенно других процессов и операций с другими контрагентами, особенно с рисковыми контрагентами.